Привет всем входящим. Пока нас чертовски мало, но народ, наверное, допивает свой утренний кофе и потихоньку подключается к первому в моей жизни семинару в Вебексе, который называется «Из опыта зарубежных библиотек». Тема обширная, говори о чем хочешь. Как вы думаете, подождать еще? Доброе утро всем. Утро доброе. Скоро лето. Чудесная, расчудесная, любимая пора у библиотек. Доброе утро, приветствую участников. Меня зовут Ольга Демиденко, и сегодня я буду рассказывать об опыте работы зарубежных библиотек. Может быть, ракурс будет несколько неожиданным. Это не совсем такие советы, ништячки, которые сейчас бери себе в копилку и делай. Вы поймете, когда я начну с небольшого вступления. Я перехожу к презентации и делюсь с вами экраном. Итак, а как у них? По профессии я не библиотекарь, поэтому сразу говорю, что это размышления не библиотекаря. Содержание презентации. Реакция на кризис COVID-19, профориентация на протяжении всей жизни, любопытная тема, повестка дня 2030 до 2030 года, глобальная цифровизация и волонтерство в библиотеке, плюс кейс-стади, пример детско-юношеской библиотеки Осло. Если вы успели посмотреть видео, то нам будет интересно его обсудить. Ну, мы все знаем, что библиотеки везде одинаковы. Это люди, это место и, главное, ресурсы. И наши задачи по всей планете глобально тоже похожи. Потребности пользователей, которые мы удовлетворяем, это образование и саморазвитие, научные исследования, развлечения, досуг, общение, социальная адаптация, работа, бизнес. То есть каждый в тот или иной период своей жизни нуждается вот в этих услугах. И главная функция библиотек по-прежнему – это доступ к информации. И вот разразился тот самый COVID-19, пандемия, которая нас всех заперла дома, и в том числе библиотеки прекратили свою работу. Что они сделали в первую очередь? Представьте себе, что вы руководитель учреждения, вы директор, вы администратор. Каково было бы ваше решение в первую очередь для того, чтобы ваши пользователи не остались без информации? Решение понятное. Бесплатный Wi-Fi. Wi-Fi повсюду. Повсюду нужно установить новые точки доступа, чтобы буквально в каждом уголке, в сельской местности, в городе ли, люди получали доступ к информации и к медиабиблиотекам со свободными документами, слайдами, фильмами, другими онлайн-ресурсами. Причем были созданы вот такие карты повсюду для жителей сообществ, особенно маленьких сообществ. Раздавались листовки, эти листовки повсюду расклеивались по городу, где было указано буквально, в каком месте, в какое время можно будет подключиться к интернету и таким образом не остаться покинутым, не остаться без информации. Это были, конечно, парковки, это были центральные площади, и вся территория вокруг библиотеки – это круглосуточная зона Wi-Fi. Пусть люди не могут получить доступ к помещению, но они по-прежнему получают доступ к ресурсам. Это был первый ответ всех библиотек по всему миру.
И, конечно, нужно подумать, что делать с детьми. Большинство библиотек расширило доступ, свободный доступ к медиафайлам для детей, для того, чтобы у них был организован досуг и, конечно, электронное чтение. Вот один из примеров. А, То, что делали и мы, и по всему миру в период карантина. Это серии бесплатных семинаров для коллег. Вы все прекрасно помните, сами, наверное, во многих участвовали. Даже при закрытых библиотеках доступ к Wi-Fi, об этом мы уже сказали. Книгомобили разъезжали, но не с книгами, а тоже с точкой доступа к интернету. Доступ к электронным книгам для детей, изменение правил библиотеки, соответственно, продление, пени, штрафы, все это было приостановлено. Виртуальные события и выставки, мы делали то же самое. Доставка книг. Была организована такая платная услуга, расширение услуги виртуальной справки и справки по телефону. Пока все похоже, ничего тут любопытного или неочевидного нет. Но также библиотекари координировали доставки масок, средств индивидуальной защиты, лекарств, продуктов в своем районе, в своем маленьком районе. Мы говорим о библиотеках, которые работают на небольшие сообщества, не только о крупных публичных библиотеках или национальных библиотеках. Использование библиотечных 3D-принтеров для изготовления защитных масок для врачей. Неожиданное решение, но в период вот этой пиковой необходимости вот так отреагировали библиотеки. Предоставление пространства библиотек для работы госслужащих. Не правда ли интересно? То есть помещение библиотеки пустует, там работать нельзя, но зато можно рассредоточить офисных сотрудников, посадить их на безопасном расстоянии друг от друга, а уж компьютер в библиотеке всегда есть. То есть библиотеки превратились в городские офисы. Что еще понравилось публике из форматов? Например, кулинарные мастер-классы. Да, причем это не так, чтобы один человек рассказывает, а другие просто слушают. Нет, люди собирались и массово готовили какое-то блюдо совместно, получали удовольствие от этого. И это все было под эгидой библиотеки, под библиотечной крышей, организовано в качестве совместного вечера или совместного завтрака. И, как вы видите, эта фотография реальная с одного такого библиотечного мероприятия выглядит очень позитивно. В основном все повара, здесь все шефы женщины. Чтение произведений онлайн, да, стало вдруг очень популярно. Читали все: профессиональные актеры, дикторы, радиоведущие, просто сами специалисты библиотек, родители и все, кто считал, что он знает, какой книгой удивить ребенка. И этот формат, конечно, сегодня на пике популярности. Занятия по управлению стрессом и тревогой. Да, они тоже попали в топ популярных семинаров как для бизнес-сообщества, так и для другой аудитории, поскольку борьба со стрессом, с тревожностью, это, конечно, было принципиально важно дать людям поддержку, профессиональную поддержку. Конечно, такие семинары проводили не сами библиотекари, но они догадались, что вот эта психологическая помощь, может быть, учителя йоги или клинического даже психолога потребуется людям в этот период. Онлайн-мастерские для детей. Да, коротенькие YouTube-ролики. Здесь вы видите логотип той самой библиотеки Осло, детско-юношеской библиотеки Осло. Вот он здесь на каждом маленьком, на каждой картинке, на каждом слайде в левом верхнем углу. Да, библиотека называется Дайхман, поэтому здесь стилизованные буквы Д и Е. Мастер-классы для детей, на которых присутствие взрослых совершенно не обязательно. Они только должны снабдить ребенка необходимыми материалами. А подручные материалы тоже самые простые. И здесь показаны поделки как раз периода предпасхального. Вот я вам расскажу хотя бы об одной из них, просто, может быть, вы попробуйте осуществить это дома. Берете простое вареное яйцо, вкрутую сваренное, какую-нибудь дорогую салфетку, очень нарядную, бумажную, у которой легко снимается первый верхний слой. Он как раз такой яркий, замечательный. Это может быть цветочный дизайн, это может быть какой-то мультяшный, комиксовый, все что угодно. И вот эти кусочки салфетки просто наклеиваются чем? Яичным белком. Яичный белок здесь работает как склеивающий материал. Вот такая поделка
попробуйте сделать с детьми. Или вот пасхальный зайчик, очень смешной, из туалетной бумаги. Да, онлайн-мастерские для детей. А что еще могут библиотекари помимо своей профессиональной работы в такой период? И здесь я привожу в пример цитату, по-моему, совершенно правительскую от некой библиотеки из графства Кэрролл, Хантингтон, Теннесси, США. Я предвижу, что библиотекам понадобятся специалисты для помощи по заполнению форм и документов для социальных выплат и компенсаций, поиска работы и составления резюме и прочим подобным услугам. Иначе говоря, библиотекари превращаются в социальных работников. И опять же, только по той простой причине, что в этот период не справлялись со своей работой социальные службы. Был просто вал и вал заявок на компенсации и социальные выплаты. Люди теряли работу, им требовалось быстро переквалифицироваться или думать, что делать дальше. И такие услуги библиотеки сразу же вытащили на свои сайты. Посмотрите, эта страничка называется «Помощь соискателям работы», «Job Seekers» по-английски, соискатели работы. И буквально на главных страницах появились все ресурсы, которые помогут людям справиться быстро с потерей работы и вновь попробовать найти себе доход. Вот мы здесь видим не только книжные ресурсы, а центры для обучения для взрослых. Это специальный такой нетворкинг для общения людей, которые потеряли работу, советы, рекомендации. И все вот это размещено на сайте библиотеки. То же самое помощь малому бизнесу, поскольку он очень сильно пострадал. То есть библиотеки стали выкладывать ресурсы для того, чтобы малый бизнес не захерел, а продолжал работать, и это все в помощь стартаперам или продолжателям, помощь по созданию собственного сайта, помощь по переобучению, по поиску персонала и так далее. То есть, как вы видите, это тоже в сущности работа государственных органов. И если вы когда-нибудь, если вас спросят, на каком же сайте в России нужно искать работу, а это, я думаю, всегда является ключевой темой в любом сообществе, хорошая работа, достойный заработок, то наш российский сайт называется «Работа в России» или трудвсем.ру, и находится он под эгидой Роструда. То есть это совершенно мобильный, очень удобный ресурс для поиска работы по всей России, вплоть до даже для работников, мигрантов из других стран ближнего зарубежья. То есть этот ресурс постоянно обновляется, он на сегодняшний день один из самых передовых в Европе, это признает даже Международная организация труда. Вот можете такую ссылочку повесить на свой сайт, может быть, кому-то пригодится. Итак, мы говорили, что, да, достойный труд, работа, как могут библиотеки помочь в этом. Когда-то был популярен термин обучение на протяжении всей жизни. Lifelong learning называлось это, или 3L. Непрерывное образование. Что оно дает? Социальную вовлеченность, личностное развитие, финансовую самостоятельность, конкурентоспособность, способность к трудоустройству, то, что называется employability на английском языке. Так вот, библиотеки активно включаются в процесс непрерывного образования в любой период жизни человека. Это необходимое условие существования библиотек, помочь в обучении. Но на сегодняшний день термин lifelong learning, непрерывное обучение, заменен на профориентация на протяжении всей жизни. Это буквально вы как гид работаете на протяжении всей жизни, а человек на протяжении жизни делает разные переходы на рынке труда и в своей личной жизни. Это называется теперь Lifelong Guidance или LLG. Что это такое? Я зачитаю небольшое определение Европейского совета, введенное в 2008 году. Непрерывный процесс, который позволяет гражданам в любом возрасте и в любой момент их жизни
определять свои способности, компетенции и интересы, принимать образовательные, учебные и профессиональные решения и управлять своим индивидуальным жизненным путем в учебе, работе и других условиях, в которых эти способности и компетенции изучаются. То есть это охватывает и индивидуальные, и коллективные действия и связано с предоставлением информации, консультированием, оценкой компетенций, поддержкой, обучением, навыкам принятия решения и управления своей карьерой, своим жизненным ростом. Вот такой путь выбирают для себя на сегодняшний день тоже библиотечные сотрудники. Представьте себе, какие могут быть переходы. Предположим, женщина уходит в декрет, ей нужна помощь в этот период. Какая? Есть у нас такая категория пользователей. Или женщина возвращается из декретного отпуска, какая помощь ей требуется сейчас? Или человек переезжает на другое место, ему тоже требуется некая адаптация. Есть огромное количество вот таких переходов в жизни, в том числе переход на пенсию, которые мы осуществляем на протяжении всей жизни, и надо думать, как помочь гражданам информацией, оценкой их способностей, компетенций и так далее, то есть, и опять же, предоставлением ресурсов, направлением их по жизни. И буквально появились вот такие странные симбиозы или гибриды библиотечные. Вы видите на слайде Берлинский информационный центр занятости, но по сути это медиабиблиотека со свободным доступом к слайдам, фильмам, онлайн-ресурсам. И здесь любой в городе может прийти и абсолютно бесплатно посидеть за компьютером, получить доступ к банку вакансий, к базе профессионального обучения, к информации о возможностях трудоустройства по всей Европе. Здесь есть обязательно комнаты для групповых занятий, для школьных классов или можно заниматься с учителями, с родителями. Есть центр документации, документальной поддержки, где можно найти дополнительные материалы. Есть уголок детский, где можно оставить ребенка, пока вы занимаетесь, собственно, самообслуживанием. Вот такой полубиблиотечный центр, центр трудоустройства. То есть начинается самое главное, что необходимо сделать, это дать человеку возможность зарабатывать и не сидеть на шее у государства. Вот об этом думают в Евросоюзе и создают вот такие гибриды полубиблиотечные, полусоциальные. Что-то вроде государственной службы занятости, но совсем с другим уклоном. И здесь человеку помогут написать резюме, научат писать это резюме. Здесь предоставлен доступ бесплатный к принтерам, сканерам, то есть абсолютно полный пакет документов можно самому собрать вот на такой площадке. И это типичные центры, они тиражируются по Евросоюзу в качестве образцовых. Ну, Германия впереди. И тема, о которой говорят во всем мире на сегодняшний день, это цели устойчивого развития. Может быть, вам покажется, что мы берем слишком широко и глобально. Повестка дня ООН до 2030 года, 17 целей устойчивого развития, она принята всеми странами-членами ООН в 2015 году. Но вы понимаете, что пандемия всех отбросила назад, и какой бы прогресс на национальном уровне не сделали страны, члены ООН, сегодня эти цели по-прежнему актуальны. И что это за цели устойчивого развития, и как библиотеки могут участвовать в этом и отчитываться буквально. Так, попал у меня один слайдик с целями устойчивого развития. Что-то я его не вижу, нечаянно, наверное, удалила или... Угу. Ну, хорошо. Я пробегусь по примерам. Цель номер 1 – ликвидация нищеты. Да, вам может показаться это не актуальным, но и у нас в Республике Коми, я не погрешу против истины, есть такие места, есть такие местечки, где эта проблема актуальна. И как библиотеки, например, в Южной Африке решили эту проблему.
Посмотрите, муниципальная библиотечная служба в Мсундузи, это крупный район ЮАР, который охватывает, у них всего, сейчас я посмотрю, сколько у них всего библиотек, что-то я забыла. Да, 12 традиционных и 2 мобильные библиотеки, 2 я прошу прощения, 2 мобильных библиотечных пункта, то есть такая вот ЦБС, которая обслуживает местных жителей. И они запустили проект «Один дом, один библиотечный сад-огород». То есть буквально при библиотеках созданы сады-огороды, где люди выращивают буквально овощи, продукты сельского хозяйства для себя, для бесплатных столовых и даже на продажу на фермерских рыночках. То есть таким образом предоставляется и работа, и уход за детьми, пока мамы трудятся, у детей игровой урок или же им читают книги. И все, что выращивается на вот этих библиотечных садах, огородах, становится достоянием этого сообщества. То есть таким образом они даже смогли цены на местном рынке немножко понизить. И это проект совместный, конечно же. Библиотеки предоставляют саженцы, библиотеки предоставляют транспорт. Самое главное, что они решили для себя, что именно в их сообществах актуально на сегодняшний день наладить вот здоровое питание для людей. Вот эти цели устойчивого развития. Да, слайд у меня, наверное, немножко переставился. Я их перечислю, а вы подумайте, как мы можем подключиться к решению этих задач. Ликвидация нищеты, ликвидация голода, хорошее здоровье и благополучие, качественное образование, гендерное равенство, чистая вода, санитария, недорогостоящая чистая энергия, достойная работа и экономический рост. Мы об этом как раз уже говорили. Цель номер 8, она всегда в приоритете для всех стран. Индустриализация, инновации, инфраструктура. Я думаю, глава нашей республики поставил это тоже в приоритеты. Уменьшение неравенства, устойчивые города и населенные пункты, ответственное потребление и производство, мы к этому вернемся, борьба с изменением климата, сохранение морских экосистем и экосистем суши, то есть сохранение жизни на планете, мир, правосудие, эффективные институты и партнерство в целях устойчивого развития. Вот еще несколько примеров. Румыния. Цель номер 2 – ликвидация голода для этой страны, которая является практически полностью сельскохозяйственная страна. Библиотекари помогают фермерам оформлять заявки на субсидии. То есть фермеры могут совершенно не владеть компьютерной грамотностью, они могут не знать даже, как включается, где там кнопка у этого компьютера. И такой проект дал огромный экономические последствия для сельскохозяйственных районов. То есть сотрудники публичных библиотек прошли подготовку по этой программе и совместно с правительством, с администрациями местными. Цифры такие: 100 тысяч фермеров получили за 2 года субсидии на 187 миллионов долларов. Вот в этом заключалась помощь библиотекарей. Возьмем другую страну, Канаду, страну довольно благополучную, и очень интересный проект, направленный на 4-ю цель – качественное образование для детей с малолетства. Он называется Man on the Moon, то есть библиотечный человек, или лучше даже мужчина на Луне. В чем он заключается? Библиотекари отталкивались в своем проекте от той простой идеи, что необходимо помочь отцам принимать больше участия в жизни детей и в образовании детей. И они запустили такие, опять же, бесплатные курсы для пап, на этих курсах их учат общаться с ребенком, играть, читать, ругать, хвалить. То есть проводить больше времени, и таким образом был сделан срез в начале этого проекта, и далее по
по мере его осуществления эти дети лучше успевают в школе, эти дети растут более здоровыми, благополучными, счастливыми. И в это время мамы тоже могут делать карьеру. Вот такой вот интересный проект для пап в Ванкувере. Уганда. Обучение женщин компьютерной грамотности. Библиотеки организовали мобильные точки доступа к интернету и, разъезжая по стране, предоставляют услуги обучения компьютерной грамотности именно женщинам, то есть мамам, дочерям, бабушкам, для того, чтобы они не только могли пользоваться интернетом, но знали, какие услуги можно получить через интернет, как, опять же, найти работу через интернет. То есть речь идет о гендерном равенстве. Может быть, для нас это не так актуально, но вот, как вы видите, в некоторых странах эта цель выходит на первый план. Не удержусь, конечно, приведу пример российский. Это библиотека города Уфы, Башкортостан. И сразу 4 цели устойчивого развития здесь мы видим на слайде. 3, 4, 11, 17. Самое главное, 17 партнерство. Что придумали библиотекари в Уфе? Они посчитали, что у них всего в этой столице Республики Башкортостан 2500 детей с особыми проблемами со здоровьем. То есть при слаборазвитой инфраструктуре социальных институтов библиотекари решили, что их личная поддержка должна быть предоставлена вот таким особенным детям, детям с особенностями развития, поскольку они подвергаются очень высокому риску изоляции, и, конечно, качество жизни страдает, в отличие от их сверстников. Так вот, они придумали альтернативный метод поддержки детей, канис-терапию. Канис на латыни – это собака. Ну, может быть, вам уже знакома эта история о том, что домашние питомцы, конечно же, они очень благотворно влияют на наше душевное состояние. И здесь очень просто. Совместно с волонтерами, с владельцами вот таких животных, они постепенно набрали для начала группу из 8-классников, 18 учеников 9 класса, с разными вот такими особенными потребностями. То есть это дети, которые испытывают трудности в речевом общении, у них не очень хорошо развита речь, им не удается налаживать дружбу со своими ровесниками и так далее. Что происходит, собственно, на первом занятии? Им просто рассказывают о разных породах собак, показывают, что эти собачки умеют делать, а потом индивидуально или же на пару ребенок читает для собаки. Вот такая вот канис-терапия. И то же самое для того, чтобы не быть голословными, этот проект тоже был оценен. Учителя школы для детей с особыми потребностями отметили, что дети перестали бояться не только общения со своими ровесниками, но даже и с чужими людьми. Буквально после нескольких занятий их навыки чтения, разговорной речи значительно улучшились, и, собственно, это воспитывает не только гуманное отношение к животным, но и, как следствие, вот развивает эти навыки общения, коммуникации. Очень интересный проект. Есть цели, которые или ресурсы, которые не требуют библиотечного пространства. Вот один из таких ресурсов, который хотелось бы показать, который это доступный ресурс буквально он, конечно, на английском языке, но в интернете его можно легко найти. Называется Biodiversity Library, библиотека биоразнообразия. То есть речь идет, опять же, о сохранении жизни на планете. Цель номер 15 и 14. Эта библиотека содержит 60 миллионов страниц, 160 тысяч томов, начиная с 15 века до последних публикаций на 40 языках. Все о биоразнообразии, экологии, изменении климата. И в основном это, конечно, о фауне и флоре. Очень интересная у них есть такая
такой нюанс, когда вы заходите на сайт и обновляете страничку, каждый раз появляется какое-то новое вот животное или цветок, или птичка, или насекомое. И если навести на него курсор, то можно посмотреть, где это животное обитает, его ареал, его численность, какие-то особенности и так далее. И в этой библиотеке есть и русские документы, в том числе русскоязычные, начиная с XIX века, все, что было накоплено в нашем научном сообществе. То есть просто нужно набирать транслитом. Можно набирать русскими буквами, если вы ищете, скажем, Печора или Вычегда, или любое, попробуйте здесь набрать слово по собственному выбору, и при помощи транслитерации вас выведут на эти публикации. Вот такой вот ресурс по биоразнообразию. Цель номер 12. Ответственное потребление и производство. Это пример библиотек Великобритании, где очень дорогое жилье, дорогие коммунальные услуги, но не только у них, мы тоже жалуемся. И вот библиотекари придумали выдавать на дом в аренду, точно так же, как книги или как другое какое-то редко используемое оборудование, счетчики энергоэффективности. Вот здесь вы видите, как они выглядят у нас с нашей розеткой, а это именно британский цифровой ватт-метр. Для того, чтобы каждый мог у себя замерить потребление электроэнергии и потом таким путем эффективно снижать или регулировать потребление энергии. То есть померить, сколько съедает ваш фен или ваша стиральная машина, или может быть, электрическая бритва. Все, чем вы пользуетесь дома, и все, на что тратится электроэнергия, и подумать, на чем стоит экономить. Может быть, меньше гладить белье, оно и так выглядит неплохо. И они пошли еще дальше. Одновременно оказываются услуги консультирования по коммунальным платежам. То есть особенно семьям с низкими доходами необходимо понять, как выглядят их квитанции, за что они платят, вода и так далее, не только вода и электричество, но все остальные, там, вывоз мусора и прочее, прочее. Так вот, на этом тоже можно экономить, оказывается. И библиотекари решили такую услугу совместно с муниципалитетами организовать на своей базе. Такой пример. И последнее, о чем мы говорим, это глобальная цифровизация. Понимаем, в экономике, в образовании, в культуре, в науке, в личной жизни. И с этим не нужно бороться. Это мы тоже обязательно берем на вооружение. И что, например, сделала библиотека города Нью-Йорка. Городская публичная библиотека Нью-Йорка придумала в Инстаграме Insta Novels, проект, который называется вот так. И мы сейчас посмотрим коротенький видеоролик, в котором рассказывается, и вы увидите, как выглядят эти романы, буквально художественная литература в Инстаграме. Все знают, что такое stories. Stories можно не только смотреть, stories можно читать. Если бы вы запустили такой проект, какие бы произведения мировой художественной литературы вы выбрали в первую очередь? Ну, минута на размышление, и я сразу покажу их пилотные книжки, которые были разработаны совместно с их цифровыми специалистами, дизайнерами, мультипликаторами даже. То есть буквально это с элементами мультипликации книги, которые заложены в Инстаграм, в библиотечном Инстаграме. Здесь в первую очередь Алиса в «Стране чудес». Дальше очень знаменитая новелла, коротенький рассказ Шарлотты Перкинс Гилман «Желтые обои». Это всего 6000 слов, одно из самых популярных произведений американской литературы. Франц Кафка, пожалуйста, «Превращение». Стихотворение Эдгара Эллана По «Ворон», чрезвычайно мелодичное, очень известное, и вот оно в Инстаграме. И рождественские истории Чарльза Диккенса. Посмотрим видео. Я на минутку выйду из презентации и покажу вам вот такой видеофрагмент. Надеюсь, все заработает хорошо.
Ой, First novel Dean offered, Alice's Adventures in вот так Wonderland. это выглядит в Инстаграме. Text called The Yellow Wallpaper. The Metamorphosis by Franz Kafka. Edgar Allan Poe's The Raven. A Christmas Carol by Charles Dickens. It includes original illustrations as well as the entire text of the book. Как вы видите, здесь оригинальные иллюстрации и полностью без купюр весь текст. А внизу, посмотрите, вот в этом углу вот такая фишечка. Это для большого пальца, чтобы вы придерживали страницу и чтобы она не перелистывалась, пока вы не успели ее прочитать. Вот, а здесь вы видите, сколько всего страниц, то есть в каком вы находитесь конкретно сейчас промежутке. Можно посмотреть номер страницы наверху, очень удобный шрифт Джорджия, такой немножко бледно-серый фон приятный. И текст может быть анимирован. The animation changes based on like the content of what you're reading. So it's like a keyhole at first, and then it turns into a clock. Видите, превращается даже в часики и показывает, сколько вы уже читаете и сколько вам осталось. И если вы зайдете на Инстаграм этой библиотеки, то, собственно, вот она здесь, Нью-Йоркская публичная библиотека, то здесь можно найти все эти книжечки. Они буквально выкладываются сверху. Очень легко найти Нью-Йорк Public Library, если вас заинтересует и вы захотите что-то, какую-то историю почитать на английском языке. Пожалуйста. А мы продолжаем. И Insta Novels. Ой, я немножко соскочила, да, с презентации. Как мне развернуть этот слайдик теперь? Да. Вот буквально еще раз пример с Алисой в стране чудес. Оглавление, текст и так далее. Читайте. И небольшая в конце тема волонтерства, помощь местного сообщества, поскольку у нас на сегодняшний день это, конечно, болезненная для библиотек тема, поскольку у нас есть единичные случаи волонтерства, но не налажено волонтерство как система. А в зарубежных библиотеках это, конечно, огромное преимущество. Понятно, что волонтеры всех возрастов используются в первую очередь для того, чтобы при больших пиковых нагрузках помогать в поиске книг, в расстановке книг обратно. То есть библиотекари не бегают по этим полкам и штабелям, а им помогают волонтеры. И все очень серьезно. С волонтерами буквально заключается практически договор. То есть они должны тоже нести некие обязательства, поскольку если на их помощь рассчитывают, то они должны довольно регулярно работать. И вторая по популярности услуга волонтеров – это помощь детям школьного возраста по домашнему заданию. И мы понимаем, что библиотека – это то самое безопасное место, куда могут прийти дети, которые нуждаются в такой помощи. Возможно, им нужна помощь не только по математике или физике. Возможно, им просто нужна взрослая поддержка. Возможно, они просто хотят посидеть в уютном месте, где их никто не будет тиранить или доставать. Может быть, их мучает контроль родителей или же упреки учителей, неважно, но эта услуга оказывается практически во всех иностранных библиотеках. Это может быть колл-центр, где по определенному графику в определенные дни волонтеры работают на горячей линии. И это нравится и, например, студентам, поскольку они получают опыт работы по своей специальности, и нравится бывшим преподавателям, поскольку они тоже скучают по своему ремеслу, и эта услуга налажена прекрасно. Это пример, например, Чикагской библиотеки. И если волонтер собирается помогать по домашнему заданию, помогать студентам, школьникам, у него буквально в Америке даже берут отпечатки пальцев и проверяют всю его историю. То есть проводятся собеседования, проверяются резюме, которые направляются. И в каждой библиотеке есть человек, который работает с волонтерами буквально в качестве своих прямых обязанностей. Это входит в их работу.
И здесь стоит у меня на слайде цифра 90%. Что она означает? 90% всех мероприятий в библиотеках города Хельсинки организуют волонтеры. От мастер-классов до концертов и все что угодно. Вы сами знаете, библиотека только лишь пространство, а волонтеры там творят и делают то, что нравится и всему сообществу. И вот еще идеи для волонтерства. Ремонт изношенных библиотечных материалов, экскурсионный гид по библиотеке, если это библиотека с историей, если о ней стоит рассказать и экскурсии популярны, то волонтер может проводить эти экскурсии. Предоставление животных для программ «Читаем с лапками». Да, это могут быть черепашки, хомяки, то есть люди добровольно приносят своих питомцев для того, чтобы детям было интереснее читать в их окружении. Вот такой проект волонтерский. Помощь в компьютерном классе. Да, не обязательно дежурить там специалисту, сотруднику. Это могут делать волонтеры, которые сами хорошо подкованы и одновременно хотят помочь своему сообществу, помочь тем, кто не очень компьютерно грамотен. Фотосъемка мероприятий библиотеки – тоже прекрасная идея. Вместо того, чтобы гонять своего сотрудника, можно договориться с волонтерами. Уборка и уход за территорией библиотеки, за садом, клумбами. Кому-то нравится заниматься ландшафтным дизайном, почему бы и нет, пусть люди там ковыряются. Написание рецензий на книги, отзывов – это тоже волонтерская помощь, о которой мы можем попросить. Вот так буквально выглядит описание волонтерской работы на сайте библиотеки Рэмсей. Еще раз пример американский. Слева здесь оригинальный документ, который можно найти на сайте, а справа это уже перевод. И, как вы видите, это выглядит как профессиональное резюме. То есть описываются, какими личными качествами должен обладать человек, что будет предоставлено обучение. И, посмотрите, обязательство участвовать в программе волонтерства минимум 1 год. То есть фактически затраченное время будет, конечно, другим, но человек, если оставляет свои контакты, он намеревается всерьез помогать своему сообществу. И вот карта волонтерства в мире. Я взяла ее с сайта ИФЛА. Вы знаете, это Международная федерация библиотечных ассоциаций. И 900 тысяч всего волонтеров зарегистрировано по всему миру. Библиотеки сами предоставляют эти данные. А серым, как вы видите, Российская Федерация. Данных нет. Нет данных по африканским странам, по некоторым странам Южной Америки. И в том числе у нас это пока не развито. Это белое пятно на карте ИФЛы. Так что есть над чем работать. И последнее, что я хотела вам показать, что используется во многих с успехом на библиотечных мероприятиях, где нужна обратная связь с аудиторией. Сайт Mentimeter. Не знаю, знаком ли вам этот ресурс, он тоже совершенно бесплатный, вы там можете залогиниться через свой Google аккаунт и пользоваться им, создавая свои презентации и показывая их в любой точке планеты, просто имея доступ к интернету. Вот, например, мы голосовали в прошлый раз, и сейчас мы сделаем с вами то же самое. Можно создавать вот такие облачки при помощи голосования. То есть вы создаете презентацию, и, собственно, это очень хорошо работает. Сейчас я зайду на этот сайт. В презентации будут все контакты, будут ссылки на те ресурсы, о которых я говорила. И вот как это работает. Вы видите, это мой личный кабинет на сайте mentimeter.com. Что нужно сделать? Можно создавать любые абсолютно здесь презентации, потом делиться ими совершенно просто, точно так же, как и Google тестами и прочими. Давайте попробуем с вами, проведем небольшой эксперимент. Я сейчас запущу вот эту презентацию, и что вам нужно будет сделать? Я нажимаю Present, и вы видите мой вопрос. Кто вы сейчас? Сонный котик, внимательная сова, счастливый щенок, мощный тигр. Что вам нужно? Сверху указан путь www.menti.com. Вы заходите на этот сайт, и появляется поле, в которое нужно ввести код
вашей презентации. Это очень просто работает. То есть если сейчас это займет совсем немного времени, я попрошу вас зайти в ваши телефончики или в интернет на своем компьютере, зайти на сайт, я тоже сейчас это делаю, menti.com. Очень просто, menti.com. Вы можете задавать любые абсолютно вопросы аудитории. Вот у нас выскочила одна внимательная сова сегодня. Да, код 1362 вы набираете в поле 1362 3245. 3245. И дальше у вас появляется выбор для голосования. То есть вы можете вносить туда любые картинки, поскольку у этого ресурса есть собственная библиотека картинок, Image Library. И таким образом получать анонимную обратную связь от аудитории буквально за 1 минуту. Попробуйте это использовать на любом мероприятии, где вы разрешаете людям пользоваться телефонами. Можно голосовать. И я могу показать, как работает. Вот еще один счастливый щенок у нас выскочил. Да, пока никто не хочет быть мощным тигром или сонным котиком. И вот здесь в своей презентации вы видите, сколько человек проголосовало. На данный момент 5 человек оставили свои голоса. И я очень рада, что это такие милые, вы выбрали такие милые образы. Как создавать такие презентации? Посмотрите, собственно, если я создам презентацию буквально с нуля, да, то есть я могу добавить слайд, скажем, и посмотрите, здесь очень удобный выбор любой диаграммы. Это может быть словесное облачко, и вам показывают сразу макет, может быть множественный выбор, и вы сами решаете, сколько у вас будет вот этих столбиков. Могут быть открытые вопросы, когда люди просто пишут свои ответы. Это может быть расставление по рейтингу или же вот такие шкалы. То есть абсолютно любые можно создавать презентации. И когда вы выбрали уже опцию для своего слайда, потом уже вы можете туда добавлять картинки при помощи библиотеки. Сайт чрезвычайно простой, и все ваши презентации здесь останутся, они могут быть многоразового использования. Если вы... Сейчас немножко замедлился интернет, и поэтому, к сожалению, я не могу вам показать конкретный пример, хотя такую презентацию можно создать на раз-два, буквально, я говорю вам, за 3 минуты, и она будет нужна вам всегда, особенно когда вы хотите узнать мнение аудитории. Вот, собственно, все, что на сегодня я приготовила для вас, и в презентации есть та самая библиотечная карта, которой я пользовалась, чтобы найти самые интересные истории по всему миру. Читайте с Google переводом, нажимайте просто на значок перевода, и этот сайт будет вам доступен на русском языке. Здесь все библиотеки мира делятся своими историями успеха. Здесь представлено видео о библиотеке из города Осло, и я покажу, как выглядит ее Инстаграм замечательный. Не знаю, посмотрели ли вы видео об этой библиотеке. Здесь на сегодняшний день, ну, например, сколько тут пользователей? 2377 подписчиков. То есть библиотека работает для детей до 15 лет возраста, ну, так скажем, не для взрослых. Это абсолютно закрытое для взрослых пространство, и дети там хозяева. Если вы еще не посмотрели видео, пожалуйста, посмотрите обязательно, поскольку оно очень вдохновляет на творчество и показывает, насколько нетрадиционно может выглядеть не только пространство библиотеки, но и сами специалисты, если они хотят быть ближе к своей аудитории. Как вы думаете, что спрятано вот под этими цифрами? Здесь от 1 до 24 цифры.
Я вам скажу, что это. Это календарь, рождественский календарь, где на каждый день буквально выкладывается перед Рождеством какая-то картинка. Вот, например, дети стоят в очереди в библиотеку и делятся своими какими-то переживаниями, да, а библиотекари их снимают. Или нажмем на третью картинку, что здесь. А здесь у нас очень хулиганское видео. В этой библиотеке есть зона, где дети сами готовят. Готовят из продуктов, которые уже вот-вот выйдут из срока годности, например, бананы. И дети стали шалить, они стали кидаться едой. И вот библиотекари записали вот такое смешное видео, в котором они показывают, что так делать нельзя. Давайте один раз посмотрим на это видео и порадуемся, как при помощи простого видео библиотекари учат детей не только хорошим манерам, но и толерантности. Посмотрите, каких они выбрали здесь моделей для этого видео. Очень смешно и замечательно. Или же, если вы дальше будете гулять, здесь есть иллюстрации, которые предоставляют вот очень смешное видео «Ночь в библиотеке», такой Хэллоуин тоже сняли они. И набираться идей, конечно, в Инстаграме можно у таких приятельских библиотек, но сейчас они закрыты, поэтому вот этот грустный котик сейчас рассказывает совсем другие истории. Хороший пример. Посмотрите это видео. Самое удивительное, что там происходит, в этой библиотеке не расставлены книги по нашим библиотечным классификациям, а книги стоят по жанрам, так как удобно детям. Дети любят историю, они идут в исторический жанр. Дети любят фэнтези, они идут туда. Причем эти каталоги, вернее, эти полочки, они двигаются все время по круговым рельсам. То есть если какой-то ребенок застолбил за собой креслице и все время там обитает, это не значит, что он будет видеть перед собой одни и те же книги. А книги потом ночью расставляют дроны, и эти дроны тоже запрограммировали волонтеры. И по нашим RFID-меткам, по штрих-кодам книги расставляются обратно на полочки. Вот такой еще удивительный совершенно пример норвежской библиотеки. Ну что, на этом расстанемся. Спасибо вам за внимание. Сейчас я спрошу Стаса, есть ли у нас вопросы в чате, или можете просто высказаться. Не зря же вы зашли на огонек. Мы наметили всего 60 минут, поэтому у нас есть как раз 4 минутки на то, чтобы поделиться, 5 минут, чтобы поделиться впечатлениями. Я действительно вам рекомендую зайти когда-нибудь, зайти погулять по сайту карта ИФЛА, вот ссылка, которая есть в презентации, а эта презентация доступна в PDF-версии для вас, если вы захотите ее еще раз пересмотреть. И там буквально можно находить идеи и читать этот сайт с переводом, и эти идеи вам пригодятся не для того, чтобы немедленно их внедрять, но опять же для того, чтобы выходить из нашего бункерного менталитета, расширять сознание, думать о том, что еще можно улучшить. И совершенно в другой области, как будто бы не библиотечной, проявить себя. Мы можем все, мы универсалы. Спасибо вам за внимание. Всем хорошего дня.